Ні для кого не секрет, що Зірочка любить робити поробки. У неї є навіть своя студія на столі, але ніхто не задумується про те, що на її столі аж цілий світ. Що ж, сьогодні паперові ксушакети Зірочка вам його покажуть, а саме свою домівку. Ну что ж, давайте то Открываю, открываю. Ой, это вы. Привет, дорогие друзья. Я уже и забыла про экскурсию. Вы просто боялась. Витаем у вас у нашей домивки. Да. Ой, я ведь вас витаю. Смотрите, тут книжки Гарри Поттера. А Зирочка сейчас читает вот эту. Ксюша говорит, зараз нам надо чё? У нас тут елось такой и диванчик. На якому можно будет подживать. Что мы, как сейчас, и робили. А... а, здесь у нас одежда Зирочки. Ну что ж, давайте покажем вам инчики кімнаты. Це наша кухня. Тут є столик, за який можна присісти. Ой, вибачте за розкиданий посуд. Він просто постійно випадає з нашого холодильника та нашої тумбочки. До речі, тут ось така духовка відкриваю, яка відкривається. Що ж, ось така у нас кухня. Ксюшика, ты хочешь поесть? Конечно! Дай мне, пожалуйста, колбаску. Зараз пошукаю. На, рымай колбаску. Ням-ням, какая вкусная. Такая бумажная. Ну что ж, Ксюшка, давай продолжим. Тут у нас ванна-комната. Тут унітаз, тут раковина, ну, думаю, все зрозуміло. Зірочка, мені як то так хочеться покупатися. Давай наберемо воду. До речі, гадаю, ви ніколи не бачили, як паперові ксюжакети зірочка купається у паперовій воді. Тому ми вам це покажемо. Зараз наберемо воду. Що ж, вода наконец набралася. набралась. Опять Ммм, как приятно, так тепленько. Ксюша, какая ты а але докупаешься потом. У нас же экскурсия. Блин, ну ладно. За это ты мне даже еще колбаску. Ну ты ж только ела. Это уже не важно. До той экскурсии мы ехали у магазин. И нам так хочется поспать. Так, Ксюша кает. Угу. Ксюша Кэт, Мы что, совершили экскурсию по А? За это ты мне даже еще колбаску. Но да ты серьезно? Так серьезно тут у нас наші іграшки. Ведмедик, один из таких, который продавала Ксюша Кет. Это моя Hello Китти. А еще у нас есть Пикачу. Такой милый. Ксюша Кет у нас дурачок фанатка покемонов. Зирочка, а про что ты нам за рыслям говоришь? Наложу его. Що ж, давайте завершувати на кінець нарешті нашу экскурсию. Та-дам! Ось наш задний дворик. Тут гойдалка, пісочниця, ой, вирус. Кишка, а ты еще тут робиш? Просто сижу. Добре. Тут у нас батут. Уи, уи, уи. и столько. Зерочка, я спать. Ну, доброе, экскурсия наша завершилась. На наступный день. А, доброе утро, Зерочка. Подождите, а где Зерочка? Надо пойти ее поискать. Ой, что это за записка? А, это от Зерочки. Она по делам поехала. Все понятно. Пойду, кушаю колбаску. Ой, кто там? Возможно, это Зеречка. Надо было быстрее открыть дверь. Хм, там никого нету, насколько я вижу. Мне прислали письмо зерночки, надо посмотреть. Ага, написано для Ксюши Кэт. Ага. Дорогая Ксюша Кэт, приглашаю тебя на мою вечеринку. Ман... Твой любимый маникэт. Ой, класс! Э, ребята, я погнала. Пока! Ох, ну нарешті я доробила усі ті справи, які мені потрібно було зробити. Ксюша Кет, я вдома! Стоп, де Ксюша Кет? Хм, а це ще що? А, манікет і на вечірку е, запросив. Все зрозуміло. Всім до зустрічі, друзі.